Ну, в общем, мы взяли с Илюхой на тест два шпателя, вот от производителя Kubala и Flex Pro. Они немножко в разном ценовом диапазоне, там цена примерно в 1,5-2 раза отличается, но вот посмотрим, как быстро они заржавеют. Ну что ж, для вас прошла 1 секунда, а у нас прошло 2 года. И шпатели как новые, Илюха по-прежнему отражается. В общем, пользуйтесь, покупайте. Ну ладно, это была шутка. А что на самом деле произойдет со шпателями, мы узнаем через 2 месяца.